ветер, видите? Вот видите, ветер. Видите? Всем привет, подписчики. Видите? Сейчас дождь, наверное, пойдет. А я дождя не вижу что-то. Вот, видите? Вот, видите, просто. Вот это вот Шокан Алиханова, а вот это вот Абая, а вот это вот деревья, а вот это вот, видите? Так что вот это вот наш дом, вот это вот магазин, вот это вот сооружение, это детская площадка, вот это вот деревья, которые вместе дуют. Потом это небо. И потом, видите, это кондиционер, видите? Вот деревья шевелятся. Видите, деревья шевелятся. Так что, ребята, всем пока-пока.